Домашнее чтение у камина. Текст читает Анечка Невеличко. Юрий Никитин. Трое из леса. Часть 2, глава 2. Обратно шли голодные. Мрак дал передохнуть только в полдень. Тогда же съели целиком и обглодали косточки барана, которого захватил у Горыни запасливый Волхв. Не дав отдохнуть, Мрак погнал их по каменистому косогору. По его расчетам, горы должны были кончиться через 2 дня, а там потянется бесконечная степь с ее ковылем и неисчислимыми стадами скота, скачущими всадниками, что еще ищут их, 3 людей из леса. Таргитай почти не отставал от Мрака, нес 2 мешка, свой и волхва. Олег застревал, искал редкие травы, подбирал и прятал в пояс камешки. Мрак орал, но не свирепо, и Олег продолжал заглядывать в расщелины, переворачивать камни, а потом догонял, пыхтя и обливаясь потом. Косогор перешел в цветущий склон, затем шли по ровному плато. Мрак передвигался целеустремленный, присматриваясь и прислушиваясь к звукам в рассуждении, чего бы покушать. Он даже натянул новую тетиву, а стрелы нес так, чтобы в любой момент мог выхватить, выстрелить по зверю или птице. Олег догнал друзей, обеспокоенно тронул Мрака за локоть. «Я чую странную мощь». «Ты лучше бы почуял мясо». «Какое?» «Любое. В шерсти, в перьях, можно даже в чешуе. Таргитай готов грызть камни, посмотри на его глаза». «Потерпит, не околеет. По мясу ты знаток. А вот что-то странное не чуешь?» «Не чую», — отозвался Мрак отстраненно. Его глаза постоянно шарили по камням, отвесным скалам, трещинам, замечали маленьких юрких ящериц, крупных бабочек, странных черных муравьев с огромными плоскими головами. В горах все иначе. «Это верно, но все-таки...» Мрак отмахнулся, и Олег отстал. Таргитай помогал волхву переворачивать камни, а тот быстро хватал юрких сороконожек, мокриц. Таргитай становился все нерешительнее. Наконец, вдруг выпустил тяжелый камень, едва не раздавив Олегу пальцы. Олег отпрыгнул с криком: «Замечтался? Или песни складываешь, дурак?» Таргитай сунул пальцы в рот. Олег посмотрел ошалело, осторожно коснулся камня ладонью. Гладкая поверхность была горячей. Солнце висело над головой. Затылок и плечи накалило, но камень был намного горячее. Валуны присели к земле, странно приплюснутые, с оплавленными краями. Словно на них дохнул пролетающий Змей Горыныч. Таргитай прошел вперед, носком сапога, не решаясь коснуться руками, отвалил крупный валун. Вместо влажного пятна, прибежища мокриц и червей, там была черная обгорелая земля, пепел, зола. По всей земле, по которой шли, лежали оплывшие, словно из воска, огромные камни. Олег догнал Мрака. Тот шел медленно, прислушиваясь к сухому треску под сапогами. Мелкие камешки лопались, как комочки пересохшей глины. «Здесь ничего не растет», — бросил Мрак, не поворачивая головы. «Я же говорил», — вскрикнул Олег. «Уже исчезли ящерицы, жуки, бабочки. Никакой жизни». Прибежал пыхтя Таргитай. За его спиной тяжело бухали по хребту 2 мешка. Он услышал, возразил сходу: «А мы не жизнь?» «Жизнь», — отмахнулся Мрак, — «но никчемная». Изгои шли по черной, растрескавшейся земле, по волчьи ступая след в след. Дважды Мрак по дороге откатывал валуны, но ни червяка, ни мокрицы, везде обугленная земля. Из расщелин поднимались синеватые струйки дыма. Сухая земля потрескивала, покрытая странной сухой коркой. Разломы и трещины встречались чаще. Сначала перешагивали, потом перепрыгивали. Наконец, одну, особенно жуткую, пришлось обойти. Из разлома несло гарью. Оттуда поднимался сухой перегретый воздух. Слышалось шипение. За Мраком начало вздыматься черное облако хрустящего пепла. Таргитай закашлялся, выплюнул черную слюну, взмолился: «Горят подошвы. Мрак, пойдем в обход». «Проскочим», — бросил Мрак, оскалив зубы.
Должны проскочить. Да у меня горят пятки. Кто починит, кроме Горыни? Не трусь, сказал Мрак успокаивающе. Скоро встретим кого-нибудь пострашнее Горыни. Вон, Олег уже чует. Посмотри, как его трясет. Олег смешно подпрыгивал, стараясь как можно больше находиться в воздухе. Лицо его дергалось, глаза прыгали из стороны в сторону. «Ну-ка, Волх», — сказал Мрак напряженно, — «чуй лучше. Что здесь, а?» Олег в муке помотал головой, не ответил. Губы его пересохли, покрылись такой же коркой, как и земля под ногами. Нижняя губа лопнула, подражая разломам. Оттуда тонкой струйкой бежала кровь, склеивала кудрявую бородку в липкий коричневый клинышек. Горло першило от сухого мертвого воздуха. Соленый пот сжег глаза, тут же высыхал, оставляя белую корку. Олег шел с широко раскрытым ртом, весь красный, как свежесваренный рак. Душегрейку не сбросил, лишь расстегнул, и теперь крепкими ногтями остервенело чесал грудь. Мрак часто оглядывался. В темных глазах росла тревога. Изгои плелись полуживые, кашляли, выплевывали черные комки. Оплавленных валунов стало меньше. Зато по обе стороны поднимались черные, растрескавшиеся от жары скалы. Верхушки и края оплавлены, словно у восковых свечей на жарком солнце. Таргитай доковылял до массивной скалы, скорее огромной плиты, вплавленной в землю торчком, присел под нею на корточки. «Мрак, я падаю. Давай малость переведем дух». Мрак с сомнением покосился на странную скалу. «Тень от нее есть, но воды нет близко. Крепись, Тарх, надо идти». Таргитай по-стариковски уперся ладонями в колени, поднялся за стоном. Камешки под ногами затрещали, разлетелись крупными черными зернами. Внезапно из высокой черной скалы, в тени которой стоял Таргитай, раздался протяжный странный голос, что, казалось, шел из самой глубины земли. «Вода? Вода есть!» Таргитай, не веря своим ушам, медленно развернулся к скале. Мрак бросил ладонь на рукоять секиры, рявкнул страшным голосом разъяренного бера. «Кто здесь?» Ответ пришел не сразу, словно невидимка размышлял над вопросом. Потом из скалы словно дохнуло жаром. «Здесь хозяин». «Какой такой хозяин?» – потребовал Мрак подозрительно. Он осторожно вытащил секиру, чуть пригнулся, раскорячившись. Его цепкие глаза прощупывали скалу, булыжники и даже близкую расщелину, из которой поднимался дымок, слышалось бульканье, словно кипела сама земля. После паузы голос ответил также замедленно. «Зайдите, увидите. Вода, тень». Скала треснула, вниз посыпались камешки. Трещина раздвинула скалу на половинки, взвился пепел, а каменные глыбы отползли, скрежеща, шире трещину, в которой открылся темный проход. Таргитай и Олег в испуге отпрянули. Мрак зло оскалил зубы, лицо его было красное, покрытое грязью из пота и черного пепла. Покачав секиру в руке, словно примиряясь, он внезапно нырнул в трещину. Изгои услышали удаляющиеся шаги, потом все стихло. Олег медленно вытащил нож, и, глядя на него, Таргитай нерешительно вытащил свою секиру, вытянул шею, прислушиваясь. Скала стояла расколотая на две половинки, трещина поднималась к вершине, но там смыкалась, а у земли Мраку явно пришлось двигаться бочком. Олег вздрогнул, поднял ладонь. Таргитай услыхал далекий голос. «Тарх! Олег! Хозяин приглашает в его жилище!» Олег невольно отступил от страшной трещины входа. Таргитай выставил секиру лезвием вперед, начал протискиваться, от неловкости обдирая плечи и бока, а горячие острые камни. Ноги скользили, как по льду. Камень был оплавлен страшным жаром. В небольшой пещере стоял Мрак, почти касаясь головой низкого потолка. Таргитай подошел на цыпочках, удивляясь, что могучие руки Мрака висят бессильно, голова опущена. Мрак стоял перед высоким каменным ложем, вырубленным прямо в стене, а там лежал, вытянувшись во весь рост, человек. Таргитай невольно шагнул ближе, судорожно вздохнул.
Человек был очень красив и очень стар. Он умирал тихо, как догорает лучина. Его глаза закрыты, лицо искажено странным страданием, более сильным, как показалось Таргитаю, чем просто боль. Длинная седая борода закрывала грудь и живот. На впалой груди он скрестил худые восково-бледные пальцы. Лоб высок. Вообще человек выглядит так, как должен был, по мнению Таргитая, выглядеть великий мудрец или даже бог. Глаза старца закрыты. Таргитай остановился возле ложа. Тяжелые веки медленно, словно поднимая неимоверную тяжесть, поднялись. Глаза были совсем белые, выцвевшие от старости, без радужной оболочки, без зрачка. Губы старца чуть шелохнулись. «Спасибо за сочувствие. Ты один такой». Таргитай спросил невольно. «Что-нибудь можем сделать для тебя? Скажи». Губы старика чуть изогнулись, то ли в улыбке, то ли в оскале. «Для меня нет, но благодарствую за сочувствие. Род все еще наказывает меня, являя доброту людей». «Род?» – переспросил от входа Олег. Он подошел ближе, всмотрелся в бескровное лицо. «Ты спорил с самими богами?» «Почему нет? Вы хотели пить. Вода под стеной. Жаждете есть? Реките». Мрак, хмурый, как осенняя туча, обвел тяжелым взглядом каменные стены, свод и ровный отполированный пол. В пещере старца не удавиться, не зарезаться нечем. Он проговорил угрюмо, бешено раздувая ноздри. «Благодарствуем. Чего только не грызли, когда вышли из леса, но камни? А что в горах есть, кроме камней?» Старик утомленно закрыл глаза. В пещере внезапно похолодало. Таргитай поворачивался к Олегу. Вдруг в другой бок что-то толкнуло. На пол осела, раздвигаясь под своей тяжестью, корзина из толстых ивовых прутьев. Корзина сплетена грубо, наспех. Ее стенки едва держали горку огромных краснощеких яблок. Там же лежали сочные груши и разные диковинные плоды, которых неврых отродясь не видели. Под дальней стеной зазвенело, зажурчало. Из ровной стены побежал чистейший, почти невидимый ручеек. Он потек вдоль стены, нашел щель, с тихим журчанием начал переливаться туда, как бы впитываясь, исчезая среди красноватых прожилок камня. Мрак смотрел с подозрением. Его пальцы стиснули рукоять секиры. Олег шептал заклинание обереги. А Таргитай, помня, что он дурак, и ему все можно, взял яблоко, что лежало на самом верху. Чародейски крупное, с его кулак. Таких в лесу никогда не встречали. Но в их лесу не было магии. Налитая соком, краснобокая, у самого черешка круглая дырочка. На палец Таргитая посыпалась мокрая труха. Червяк, видать, не знал, что яблоко волшебное, и у него могут быть неприятности. Олег, закончив заклятие, опасливо потянулся к гигантской груше, глядя, однако, не на грушу, на Таргитая, который уже с хрустом вонзил зубы в сочную мякоть. Олег осторожно взял плод в ладонь, ощутил приятную тяжесть. Тонкокожая груша едва не лопалась, распираемая соком. Два рыжих муравья, поводя усиками-щеточками, припали к дырочке. Их брюшки на глазах раздувались, переполняемые сладким соком. «Это же волжба!» – прошептал он потрясенно. «Чистейшая волжба!» Таргитай откусил снова, зажмурился от нежнейшего вкуса. Сочная мякоть таяла во рту. «Волжба», — согласился он, жмурясь, как кот на солнце. «Ежели он волк, а не наш». Олег все еще ошалело держал грушу на ладони, где муравьи раздулись так, что сладкий сок едва не выплескивался из их ушей. Таргитай с хрустом догрызал яблоко, косил глазом на корзину. Мрак с разочарованным видом рылся в корзине, наконец воззвал к умирающему волхву. «Батя, это сосунки, но мы с тобой мужики. Разве ты сидел здесь без мяса? Да ни в жизнь не поверю». Даже не колыхнув воздух, посреди пещеры возникла широкая плита. Из ниоткуда шлепнулись тяжелые ломти. Пещеру наполнили запахи жареного мяса, печеного. Мрак ухмыльнулся, блеснув клыками, порылся в ломтях, сдирая ногтями румяную корочку. Пальцы покрылись жиром и соком. Он выхватил огромную печень тура, сырую, почти что выдранную из живого. По рукам побежала дымящаяся кровь.
«Спасибо!» — гаркнул он довольным звериным голосом. «Ты волхв, каких еще поискать? Настоящего волхва сразу видно, верно? Хозяин, а как для себя? Если чем можем, только свистни». «Ешьте!» — раздался тихий шепот. Таргитай и Олег от груш и яблок перешли к заморским плодам. Мрак грыз только печень, кровь брызгала, острые зубы хищно блестели. Все трое не отводили глаз от древнего старца. Волхв лежал такой же неподвижный, как тот камень, из которого вырублено ложе. Крупные ладони как сложил на груди много лет назад, так, казалось, с тех пор не расцеплял сухих желтых пальцев. «Люди», — прошептали его обескровленные губы. «Все еще люди. Волк, оборотень и певец. Или это знак? Я был когда-то волхвом, оборотнем и даже певцом. Правда, песни складывал хилые. В перевертничестве был чересчур горяч. Обращался то в бера, то в рысь, вместо благородного волка, а то и в коршуна. Зато волхвом был первым». Голос внезапно оборвался. Глаза все еще смотрели в низкий свод. Олег низко поклонился. Таргитай попятился, отводя взгляд. Боялся мертвяков. Мрак повел носом, спросил недоверчиво: «Неужто помер?» А Баромир рёк, что мудрецы и герои не мрут, не сказав последних слов мудрости. Он навис над старцем, бесцеремонно дунул в раскрытые глаза. Очень медленно губы старца шелохнулись. «Да, я еще в этом мире». «Великий волхв», — сказал Мрак. Он с неудовольствием косился на изгоев, что, подхватив мешки, уже топтались возле выхода. «Ты и сейчас еще силен. Нам бы это очень кстати». «Нет», — шепнули бескровные губы. «Я давно уже не мудрый, не великий. Берегитесь ящера. Ему служит тьма, а она в каждом из нас. Не выпускайте. Я возгордился, и тьма одолела». «Тьма?» Она взяла личину лучшей из женщин. Я был, помню, в гневе. Нет, была всепожирающая ярость. Обманутый, я проклял весь мир и решил умереть. Но я решил взять весь мир с собой. «Зачем?» — не поверил Мрак. Он насторожился, отодвинулся. «Чтобы в другой раз род сотворил получше. Я умножал свою ярость 1000 лет. Скопил столько, что уже мог сжечь все. За это время переступил порог, когда разум берет вверх. Долго думал. Потом выпустил ярость под землю. Бурлит, пытается вырваться. Где пробивается выше, трясется земля, вздымаются огнедышащие горы. Живое гибнет. Если же вырвется, погибнет весь мир. Такое может случиться? Если случится, то не скоро. Не хватило мудрости не копить ярость, но хватило осторожности запрятать глубоко. Старец помолчал, глаза его медленно закрылись. Мрак угрюмо проговорил: «Такой могучий волк как бы мог нам помочь?» «Увы», — услышал он слабый голос, — «я всю мощь направил на то, чтобы отомстить миру. Всю жизнь. А сколько бы мог? Идите. Не дайте одолеть себя тьме». Олег и Таргитай, повинуясь неодолимой силе, заспешили из пещеры. Мрак шагнул было следом, но пересилил себя, обернулся. После долгой паузы старец прошептал в последнем усилии: «Меч. Сила кимеров в мече». Свет в пещере начал меркнуть. Мрак бегом бросился к щели, протиснулся ужом. Скала кряхтела. В трещине сухо трещали, лопаясь, мелкие камешки. Таргитай и Олег стояли на обугленной земле, щурились от яркого солнца. «Отошел», — выдохнул Мрак. Он судорожно перевел дыхание. Здоровенный был когда-то мужик. Надеюсь, если не в Вирей, то хоть не к ящеру угодит. «Он что-то сказал еще?» — спросил Олег с надеждой. «Сказал. Баромир верно рёк, что герои не уходят из жизни, не сказав великих слов». «Что он рёк?» «Мудрые слова.
Только не знаю, что с ними делать.